что, во-первых, нам надо посмотреть новую передачу. Второе, значит, одна создать конкуренцию на каждой позиции. И должны знать, что для того, чтобы получить на самом основном для специально высокого количества игроков. Для этого еще плюс у нас есть недельный цикл. Значит, я разделю его на два месяца. Значит, сегодня мы собрали этот перевод, завтра на день, перевод, завтра на день. И потом мы это тоже кратко посмотрим, наверное, это будет двустороннее, будет, да, или это буду кисками на перевод, на правильной сцене, чтобы мы уже могли определиться с количеством врагов, на которых у вас ああすいません。<laughs> <laughs>